уехал самостоятельно своим ходом Зафира с мотором А20 DTH после замены мотора. Ну, так решил хозяин. Ему вот так спокойнее. Старый мотор, естественно, забрал вместе с головкой и получил гарантию 3 месяца на мотор, год или 50 тысяч на новый ГРМ. Вот как-то так. На очереди вот этот Прада на замену мотора. Там мотор вышел подороже, и замена его будет подороже. Работаем.